Слушай море. Слушай радио. Добрый день. Сегодня я приветствую Анастасия. Структурно-спортивный клуб инвалидов «Ветра». Онлайн-проект еще будет третьего сектора Института развития и креативных технологий масс-медиа при информационном партнере общественной организации «Громадского простера». И сегодня мы с вами будем говорить о как привлечь как создать фестиваль и как создать театр. Я вообще сейчас немножко расскажу про наш фестиваль. И про нашу организацию. Наша организация была создана 14 сентября 2001 года в городском Пинске. В этом году нашему клубу исполняется 17 лет. Uh -huh. В 2011 году при поддержке отдела информационного образования и культуры посольства США в Республике Беларусь, общественное объединение физкультурного спортивного клуба инвалидов начал реализацию проекта Бюро локального развития. Угу. Цель проекта является вовлечение молодых людей с ограниченными возможностями и не только в активную общественную жизнь, вовлечение представителей органов местной власти участием в средствах массовой информации для последующего совместного решения социальных и проблем. Чтобы привлечь мероприятие, создать фестиваль, нужно создавать проекты. А чтобы создать проекты, нужно создание группы. А чтобы группу создать? А чтобы группу создать, нужно просто собраться с собрать людей в одно и рассказать цель и что для этого нужно, то есть как, как его создать, создавать. Угу. А, а проект уже закончился, да, Анастасия? Да, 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 начало все закончено. насколько я знаю, там же вроде бы как запретили, да, в Беларуси а, американское финансирование для общественных организаций, или нет? Нет. Нет. нет есть дальше? Конечно, есть. Или это закрыли просто отделение фонда Сороса, да? А тут ладно, вот, ну, тут вот, я не знаю. Сейчас я ничего не скажу. А -а -а. Вот, и фестивали вы тогда начали проводить, когда и до сих пор продолжаете, да? Да, в этом году, вот 26 мая, будет 5 лет нашему фестивалю. А если немного побольше, что на этом фестивале есть? Что происходит? Сейчас я вам скажу. Фестиваль тренажерной молодежи Павленского региона Сиренева Ласковка организован для того, чтобы выявить творческий потенциал молодежи, в том числе и молодых людей с ограниченными возможностями. Уже сейчас в пятый раз фестиваль дает возможность самореализации и развития творческих идей его участников. Угу. Сейчас и фестиваль у нас... А приезжают... А приезжают только... Да. С, ну, с... Откуда приезжают люди? Пинска, с Пинского района, со Столинского, Ивановского и Донецкого района, Брестской области. В том числе в, этом, в том году у нас приезжали с Каира специальный гость. У нас фестиваль входит... Рисунок на для детей, маленьких, не достиг 10 лет концерт, который проходит после выставки продаж. В этом выставке у нас и керамику, и дети, и цветы засушенные, и подделки, и вышивание проходят. Так, а сколько человек собирается? Вообще у нас не ограничено сколько есть, кого мы подаем заявки, и у нас отзываются, кто есть, кто нет. На концерте в том году у нас было 80 человек учащихся. На выставке было 240. Ага. Это много. Также в рамках нашего фестиваля приезжают специальные жюри, которые оценивают работу и на выставке, и на концерте. А Сергей, а вы подобное проводите в Волчевске? Нет? Есть какие-нибудь фестивали для людей с ограниченными возможностями? Да, конечно. В Волчевске тоже проводится фестиваль для людей с ограниченными возможностями. Он называется по вирус ЭБА. И причем он проводится на сегодняшний день уже как региональный. Когда-то он открывался как фестиваль городской. То есть принимали участие только лишь инвалиды молодые там или уже в возрасте, а сегодня это принимают и дети инвалиды, причем из близлежащих районов таких как Брянка, Перевальский район, Стаханов приезжают, поэтому mm. как бы. А это... в Нет. Но у нас тоже есть фестивали и для детей, mm -hmm. и для да, mm -hmm. для людей с ограниченными возможностями. Есть каждый год проходит, он называется Древний Пирятин. Приезжают тоже люди со всей Украины, в том числе из Крыма. А я вот не знаю, в Япотуре проводится или нет. Какие-то отдельные мероприятия, да. но чтобы фестиваль ну, у нас Фестивали есть, и причем они финансируются больше даже с государственного бюджета, чем, чем общественные организации этим занимаются. Уже не, ну, не знаю, точно не могу сказать, но больше пяти лет это точно. А финансирование, ну, ты говоришь от этого, да, из бюджета. Да, финансирование из бюджета. Сергей, у вас? Я не могу сказать. Скорее всего, это не только из бюджета, это и привлеченные ресурсы, поскольку его проводит городская общественная организация объединение инвалидов "Забота". И здесь либо это в рамках конкурса социальных проектов, либо это еще привлеченные ресурсы местного бизнеса, поэтому, собственно говоря, финансирование есть. Анастасия? Да, ты также хотелось мне ответить, что э -э, в течение по сегодняшний день у нас было проведено более чем 500 мероприятий. В них, в них ходили отдыхи, различные туристические походы, экскурсии, встречи с интересными людьми, спортивные соревнования, познавательные игры, духовные беседы и много-много-многое другое. Наши ребята выезжали не только по Беларуси, но и за границу, участвовали в разных соревнованиях. На данный момент у нас уже есть три призера, которые во Франции выиграли первое место по шашкам. Интересно, откуда же у нас эхо такое? Ой, ой, что это? Интересно, откуда же у нас эхо такое? Вот, не знаю. Это что-то у Анны. Наверное. Хорошо. Я думаю, что можно сейчас уже заканчивать, да? Первую встречу. Да, и у нас э, в передаче сегодня с нами была Анастасия Кривецкая, город Пинск, Беларусь, общественная организация Ветрас, э, Ирина Таран, Прятен, Полтавская область, громадская организация Женщины инициативы Сергей Зуи Волчевский, громадская организация Театр эстрады класса. Я Сергей Сухобойченко и выпускающий редактор Института развития креативных технологий Анна Кохан. Наш информационный партнер громадская организация «Громадский простир». И все хорошо, все отлично, программа просто чудо. Всем спасибо. Слушай море. Слушай радио.